это мой Бог, и я славлю моего Бога, моего верного, моего истинного, моего любящего вопреки, моего прощающего все беззакония, все грехи. Святой, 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 славим Тебя, святой, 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 святой. Куда приходит Твоя слава, туда приходит свобода Духа Святого. Куда спускается Твоя слава, туда приходит исцеление, приходит восстановление сердец, восстановление жизни, исцеление внутренности. Господь, я благословляю прямо сейчас освобождением. Кто у нас из служителей освобождения? Подойдите сюда. Отец, я благодарю Тебя, потому что Ты сильный, Ты творящий все, что Ты хочешь. Род Фатер Мира Фреда Картера, это Pleasure's Price. Я запрещаю всякой демонстрации быть. И я благодарю Тебя, живой, творящий Бог, который никогда не опаздывает. И я благословляю во имя Иисуса ангелов Твоих. Я благословляю силы воскресения Твоего. Я благословляю сейчас, Господь, Твои операции. Кому что надо, снять, вытащить. Поэтому выходи. Выходи, всякая природа, мешающая входить в служение глубины. Мешающая входить в служение словословия. My God, Lavita Parter, Racer. И я благодарю Тебя, что мы входим в новый портал. И мы входим сюда, потому что Господь открыл над нами небеса. Потому что Господь творит все, что Он хочет и на небе, и на земле. И мы здесь для того, чтобы творить то, к чему Ты нас поставил. О, my God, Lavita, Lida, Palavita. Латанда, Глори, Каравита, Прест. Отец, Отец, слава Тебе, слава Тебе. Владимир, Владимир. Blood Jesus. Глори, Канта, Витов, Лида, Лапарта, Рута, Седамир, Крайс. Леварда, Рута, Седас. Друзья, дадим Духу Святому работать. Не будем плоть присоединять к этому. Дух Святой пусть работает. Благословение Твое пусть работает сейчас. Майгута левата лапина плайс, потому что нам важно знать, что Господь творит все, что Он хочет, и на небе, и на земле. И когда умножается Его температура на земле, тогда начинает проявляться всякая нечистая природа. Она не может удерживаться там, где есть огонь. Она не может удерживаться там, где есть Божья слава. И мы пришли сюда, а значит и огонь сходит. И сегодня мы можем утверждать, что из недр моих вулкан поднимается. Он поднимается. Этот вулкан уже никто не удержит, потому что вулкан идет с могущественным потоком лавы. И я благодарю Тебя, Отец. Я благодарю Тебя, потому что Твое помазание, оно здесь на разрушение твердынь врага, на разрушение чужого ярма, на освобождение сердец от всякой природы, которая удерживала от призвания, удерживала от высот, от глубин. О, my glory, come on, Akita Weiss. Давайте помолимся все на языках, чтобы сейчас... Это, из этого горла вулкана пошла лава. О, май гута лата прессор. О, Jesus! О, Jesus! Мы вошли в новое измерение не для того, чтобы просто смотреть, а для того, чтобы творить. И сейчас Твой народ молится, исповедуя эту силу, что во мне прорывается Божий вулкан. И это говорит каждый, независимо от возраста, независимо от позиции, независимо от того, что знает или ведает. Вулкан, он поднимается. Вулкан, он поднимается. О, слава Тебе, Глори, come on, hey. Орвира фаратанда гетули калапарта ротасан. Свят Господь и святы дела Твои в нашей судьбе. Майгата лавина палатанда гота лида партасан. И я благословляю сейчас волны эфира. Наполняйтесь этой лавой. Наполняйтесь этим огнем. Наполняйтесь и сжигайте всякий шлак. Сжигайте всякий шлак на пути. О, Отец, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, что сваливается всякая твердыня от силы потока огня. И мы сейчас его высвобождаем. Мы его высвобождаем на народы, на земли. Мы высвобождаем на территории. Мы высвобождаем на атмосферу. Мы высвобождаем каждый дом. Мы высвобождаем каждое сердце. О, спасибо Тебе, Отец. О, слава Тебе, что Он никого не пощадит. Спасибо Тебе, Отец. Слава Тебе, заполняй город. Заполняй страну нашу. Каждый дом заполняй. Великий пожар Святого Духа заполнит город, заполнит все. Недр твоих вулкан поднимается, не будет щадить никого. Великий пожар Святого Духа заполнит город, заполнит все. Недр твоих вулкан поднимается, не будет щадить никого. Великий пожар Святого Духа.
Духа заполни, город заполни все, но лишь выживут те, которые ходят в огне. Но лишь выживут те, которые ходят в огне. Но лишь выживут те, которые ходят на глубине. Но лишь выживут те, которые ходят в огне. Я хочу быть в огне, быть в огне, быть в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Я хочу быть в огне, быть в огне, быть в огне. Я хочу быть на твоей глубине. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. С недр твоих вода поднимается, не будет щадить никого. Великий поток Святого Духа заполнит город, заполнит все. Твоих вода поднимается, не будет щадить никого. Великий поток Святого Духа заполнит город, заполнит все. С недр твоих вода поднимается, не будет щадить никого. Великий поток Святого Духа заполнит город, заполнит все. С недр твоих вода поднимается, не будет щадить никого. Поток Святого Духа заполнит город, заполнит все. Но лишь выживут те, которые ходят в огне. Но лишь выживут те, которые ходят в огне. Но лишь выживут те, которые ходят на глубине. Но лишь выживут те, которые ходят в огне. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Где ты, там буду я. Где ты, там буду я. Где ты, там буду я, Иисус. Где ты, там буду я, где ты, там буду я, где ты, там буду я, Иисус. Где ты, там буду я, где ты, там буду я, где ты, там буду я, Иисус. Где ты, там буду я. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Я хочу жить в огне, жить в огне, жить в огне. Я хочу жить на твоей глубине. Возлюбленный, веди на глубины сердца. Веди на глубины мудрости, веди на глубины любви, веди нас на глубины познания и на глубину Твоей защиты, потому что там в глубине штормы не распространяются. Я благодарю Тебя, возлюбленный, потому что у нас есть эта привилегия войти в глубины и остаться, остаться на глубине Твоей благодати, остаться на глубине Твоей победы. И мы входим туда.
Мы входим туда со своими домами. Мы входим туда со своими семьями и родами. Мы входим туда с теми, кто нам дорог. Мы входим на глубины отцовства. Сиротство остается на берегу. Оно не может с нами идти на глубины, потому что там подлинная природа Твоей любви. Там подлинная природа Твоей радости. Папочка, я благословляю сейчас каждого успокоиться на Твоей груди. Принять, Боже, ту природу, которая позволяет нам осознать, что у Тебя сегодня на этой земле без нас нет рук и ног. Ты соединил нас с Собой в завете, чтобы стать нам Твоим продолжением на земле. Поэтому мы отказываемся от всякого ограничения, которое есть в сознании, в образе жизни, чтобы дать Тебе свободу действовать через нас на планете Земля. Отец, как бы ни был огромен масштаб, но Ты нас не оскорбляешь маленькими задачами, потому что Бог наш масштабный, потому что Ты не отправляешь нас совершать дело без Тебя. Ты имеешь в виду идти впереди нас, и потому мы говорим: «Отче наш, Ты сущий на небесах, и да светится имя Твое в наших судьбах». Да светится имя Твое в судьбе каждого из нас настолько, насколько воля Твоя исполняется на небесах. Пусть она будет исполнена на земле. Не без нас, а через нас. Боже, поэтому мы говорим, наши руки, они отданы Тебе, чтобы мы были как перчатка одеты на Твою власть и силу, на Твое могущество и великолепие. Чтобы Ты сам, Господь, творил великие дела в этом сезоне. И я благодарна Тебе, что если нам надо умоляться, то Тебе расти. Поэтому пусть нас будет меньше с каждым разом, а Тебя больше и больше, Отец, чтобы Ты был виден и явен, проявленной славой Своей. Аминь, ой, макла мина вота плежес. И я благодарю Тебя, Равира Пройсер. Я благодарю Тебя, Гуд Лавита Плайзер. Я благодарю Тебя, Хоман Фатер Амина Прест. Леварда Рапина Кинвестасен. Ликана Тудайс. Ликана куретент, ликана калибаса фата фалетент, либо сплежес, ликанда войс. Соедини все молитвы святых, кто этой молитвой когда-нибудь молился к Тебе. Соедини в единый поток молитву «Отче наш» в устах народов. Слава Тебе! Ты взял в удел наши судьбы, чтобы мы стали руками и ногами Твоими. Bless God, Сапира Кройсон. Тайное желание в сердце Ты своем сокрыл. Кто увидит боль Твою за вселенную? Цепи ада разорвал, выкуп смертью заплатил. Время царства Твоего, царство Твое пришло. Да будет воля Твоя, да будет слава Твоя, да будет сила Твоя на земле людей. Я Твои руки, Господь, я Твои ноги, Господь, голосом стал я Твоим, чтобы царство Твое пришло. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое. Жизнь мою держишь в своих руках. Вокруг на ладонях Твоих. Тайное желание в сердце Ты своем сокрыл. Кто увидит боль Твою за вселенную? Цепи ада разорвал, выкуп смертью заплатил. Время царства Твоего, царство Твое пришло. Да будет воля Твоя, да будет слава Твоя.
Твое царство через меня, Твоя сила через меня, Твоя слава через меня, Твоя любовь через меня, Твое царство через меня, Твоя сила через меня, Твоя слава через меня, Твоя любовь через меня, Твое царство через меня, Твоя сила через меня, Твоя слава через меня, Твоя любовь через меня, Твое царство через меня, Твоя сила через меня, Твоя слава через меня, Твоя любовь, да будет воля Твоя, да будет слава Твоя, да будет сила Твоя на земле людей. Я Твои руки, Господь, я Твои ноги, Господь, голосом стану пришло, да будет воля Твоя, да будет слава Твоя, да будет сила Твоя на земле людей. Я Твои руки, Господь, я Твои ноги, Господь, голосом славя Твои, чтобы Царство Твое пришло, да будет воля Твоя, да будет слава Твоя, да будет сила Твоя на земле людей. Я Твои руки, Господь, я Твои ноги, Господь, голосом стоя Твои, чтобы царство Твое пришло. Возлюбленный, царство Твое пришло. Оно пришло, и оно пришло в силе. И оно пришло тем, что оно всем обладает. Господь, Твое царство, оно обладает всем. И поэтому я благословляю прямо сейчас, возлюбленный, наши сердца впустить Твое царство на 100%. Чтобы не осталось места эгоизму, не осталось места зависти, не осталось места претензиям и сомнениям, не осталось места обидам и горечи, разочарованием и угнетением. Отец, я благословляю сейчас каждое сердце распахнуться навстречу тому царству, которому Ты дал право прийти на эту землю по Твоему великому благоволению к людям. И по тому желанию, которое есть в Тебе, чтобы на всей земле царство, которое всем обладает, оно проявилось и раскрылось. Но местом нахождения этого царства является сердце. Сердце человека. Я благословляю сейчас каждое сердце не быть закрытым на замки, не быть застегнутыми на пуговицы, а раскрыться. Раскрыться навстречу Твоему тихому веянию. Раскрыться навстречу Твоей живой воде. Раскрыться той росе, которая приходит на ветви, и на корень приходит живая вода. И я благодарю Тебя, что каждый из нас может сейчас благословить свой корень. Корень рода. Корень, который соединился с Твоим корнем, потому что Ты привил нас к природной лозе. И мы благодарим Тебя за корень Авраама, отца веры. Мы благодарим Тебя за корень пророков, которые были до нас. Мы благодарим Тебя за корень апостолов. И Ты соединил нас с этим корнем, и пусть сейчас это объединение усилится. Потому что нам важно осознавать, что Царство Твое этим обладает. Объединенной силой. Объединенной властью. Объединенным ведением. Я молюсь сейчас, Господи, чтобы руки, которые Ты наполняешь силой, они могли сейчас лечь на те места, где есть какая-то проблема в теле. Пока это сделай со своим телом.
Если кто-то попросит тебя из соседей, то сделай потом и с соседом. Но пока со своим. Положи туда, где есть какая-то проблема боли, дыхание твое, пищеварение. То, что связано с защитной энергией организма, с иммунитетом, с щитовидной железой. Господь, у кого есть проблемы с головными болями? Отец, я благодарю Тебя, что Ты снимаешь этот капкан. Ты снимаешь его легко и удаляешь прямо сейчас. Любимый, я благодарю Тебя, что Царство Твое в наших руках, потому что Ты в нас. От рук Твоих лучи здесь тайник силы, и потому мы берем Твое Царство и снаружи, и изнутри соединяем. Бездна бездну призывает голосом водопадов. Я благодарю Тебя за объединение каналов. Я благодарю Тебя за объединение того, что называется источники верхние и нижние. Отец, та слава, которая пришла через жителей земли, знающих Тебя лично, кто служил Тебе как генерала веры, кто служил Тебе верой в своих домах, кто делал это всегда, независимо от того, видят его или нет. Мы сейчас соединяемся с этими потоками веры, которые когда-то текли по планете Земля. Люди ушли, потоки остались. И мы соединяемся, Господь, с женщинами золота. Мы соединяемся с мужами веры. Мы соединяемся с той верой, которая исцеляла сотни, тысячи разных болезней. Мы соединяемся с апостольским посланничеством, прокладывать пути для населения. Мы соединяемся с пророческим даром и с даром развлечения духов, который приходит на церковь, чтобы не быть обманутыми в это последнее время. И я благословляю каждого принять эту меру благодати с даром развлечения духов. Отец, нам это важно сейчас. В этом сезоне это особенно важно, чтобы нам отличать добро и зло, чтобы нам отличать любую ложь врага, как бы она ни была одета, в какие одежды. Но мы раздеваем ее сейчас и обнаруживаем эту личину зла, обнаруживаем эту личину лицемерия, обнаруживаем ту природу, которая пыталась обольщать Твой народ во имя Иисуса Христа. Мы снимаем эти маски во имя Твое. My glory come and a good alibis pleasures. О, кат верхарта рита престас. Я благодарю Тебя, что Ты дал нам власть наступать на змеев и скорпионов и на всякую силу вражью. И нам ничто не повредит. Нам ничто не повредит в этой битве, потому что мы одеты в Твое всеоружие. И пусть оно сейчас будет поправлено на Твоем народе. Всеоружие неба пусть сейчас будет еще раз одето на каждого, проверено на каждом, и чтобы оно там сидело по размеру, и чтобы каждый мог владеть оружием, которое Ты дал, чтобы на головах наших шлем никто никогда не сбил, чтобы шлем надежды, он сиял Твоей славой и никогда не потускнел от сомнения. О, Отец, благодарю Тебя. Благодарю Тебя, что мы делаем то, что нам предназначено делать Господом. И мы творим вместе сейчас. Мы творим новый сезон. Мы творим новый этап. Мы творим, Господь, новое время вместе с Тобой, Blood Jesus. My glory caravita say. Лихада садори крапта дайнас. Мы творим сейчас Духом Святым, который в нас. И мы высвобождаем и голос свой высвобождаем туда, где есть ситуации и проблемы. Отец, я хочу благословить сейчас каждого человека, кто попал в реанимации. Я хочу благословить с этого места святого, где ты пребываешь, и послать туда слово избавления от всякой жестокости, слово избавления от всякой опасности, слово избавления от коварства вражеского. Во имя Иисуса Христа мы посылаем сейчас это слово. Мы посылаем силу воскресения. Мы посылаем силу нового и свежего дыхания. Отец, Майкута Фата Бирасет. Липладасу, либо секендеви кайзент. Мы говорим, дышите. Дышите божественной мерой дыхания. Приходи, Господь, в легкие. Приходи в трахеи. Приходи во все альвеолы. Приходи туда со своим свежим дыханием. Гота, леда, парта, руманес, леварда, ракира, прайс. Мы прогоняем сейчас всякий мрак. Мы прогоняем тьму, потому что свет легко с этим справляется. И мы посылаем эту энергию света. Мы посылаем энергию звука, соединенным со светом. Потому что когда-то ты сказал, да, будет свет. И звуковая волна превратилась в световую. И мы сейчас говорим,
Свет, приходи туда, где мрак. Приходи туда, где безысходный свет. Засияй божественной славой в этих судьбах. Отец, я благодарю Тебя, что это голос святых. Это голос молящихся. Это голос ходатаев. Это голос церкви, которая соединена с церковью первенцев. Потому что у Тебя все живы, и мы продолжение того, что делали до нас на этой планете Земля. Мы продолжаем дышать небом. Мы продолжаем творить то, чему Ты захотел дать жизнь на этой земле и продлить эту жизнь. Отец, мы принимаем нетленность в наши клетки. Мы принимаем обновленную юность. Пусть это для всех будет очевидным, потому что мы сейчас сделаем то, к чему Ты нас, Господь, призвал творить словом, творить верой, творить молитвой согласия. И я благодарю Тебя, Дух Святой, что сейчас все метрономы выстраиваются в одном ритме. Отец, я благословляю каждый метроном сердца, каждый удар сердца соединиться с метрономом неба и быть в одном резонансе, и быть в одном, Господь, амплуа с Тобою. И я благодарю Тебя, Рави Грода, Салемин Хайдас, я благодарю Тебя, Равира Паратонда Глорис, что Ты соединяешь нас под Своей главой. Ты соединил нас в этом ритме, при котором синхронность разбивает основания врага. И все его мосты разрушаем во имя Иисуса Христа. Все его мосты с прошлыми поколениями, все его мосты со всеми его служителями нечистого мира мы сейчас разделяем, мы сейчас разрушаем властью, данной нам от Господа, и говорим: теряется контакт, теряется соединение, теряется все то, что дьявол строил годами, веками и столетиями. Во имя Иисуса Христа мы разбиваем эти твердыни, мы превращаем их в ничто, и Божье землетрясение приходит на твердыни врага, и они сотрясаются, они сотрясаются, они сотрясаются, и падают, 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 и не могут встать, и не могут встать, и не могут встать, потому что есть голос святых, потому что есть голос церкви, потому что есть власть царства Твоего, которой мы облеклись. Облеклись, облеклись в одежды хвалы, облеклись в одежды победы, облеклись в одежды славы, облеклись во все оружие Твое, облеклись в одежды шалома, облеклись в одежды любви, облеклись в одежды верности, облеклись в одежды победы, Отец! Слава, слава, слава Тебе, слава Тебе! Слава Тебе, Господин жатвы! О, высылай делателей на ниву Твою! Высылай делателей на ниву Твою! Высылай делателей, чтобы не было недостатка в них! О, Бог мой, найди каждого из нас верным! Найди каждого из нас верным, чтобы отправить туда, куда сам хочешь пойти! Делать то, что Ты сам поручаешь нам делать! Высвободить то слово, за которым стоит Твоя власть! И Твое могущество, и Твой авторитет! О, Майгата, Лапира, Паратанда, Грода, Брей! И мы облекаемся в свет, чтобы тьма убегала от нашего приближения в любую ситуацию, чтобы тьма таяла от лица Твоего. Я благодарю Тебя! Я благодарю Тебя! Я благодарю Тебя с неба с жителями! Поклоняюсь Тебе у престола славы! Уже сейчас Дух там может находиться, и потому Тебе вся слава и честь, любимый! Тебе вся слава и честь! Передаю Тебе города России, передаю Тебе страну нашу, передаю Тебе ее корни, передаю Тебе ее историю для исцеления, передаю современность для очищения, передаю, Господь, будущность для реализации Твоей победы и призвания страны нашей. О, Майкутала Партер, это Тенда Хейдас, о, Камона Виталия Калапита Палатер, я благодарю Тебя, Россия, Ты будешь спасена вся. Господь простирает Тебе жезл благоволения. Господь простер к Тебе милость, которая превознеслась над судом. О, Папочка, слава Тебе! О, слава Тебе! О, слава Тебе вечный! Ты живой, и Ты говорящий, Ты творящий все, что Ты захотел. Ты это сделал и сделаешь еще больше. Потому что Слово Твое — это уже сделанное дело. Потому что обетование Твое — это явление славы на земле. И мы принимаем, Господь, доступ к этому обетованию. Реализованному, не просто сказанному в веках, реализованному в наши дни, не без нас, а через нас. Все обетования неба да оживают в практике, да превращаются они в Твое шествие триумфальное Твоего Царства по земле. Благодарю Тебя, Дух Святой. Благодарю Тебя, что церкви Твои не будут стоячим болотом,
Церкви Твои не будут маргинальными. Церкви Твои не будут прославлять дух смерти и рассчитывать на то, что придет жизнь, а прославит дух жизни. Прославит дух жизни в каждом служении. Потому что там, где жизнь, там движение. Там, где жизнь, там победа. Там, где жизнь, там много различных звуков. Потому что Бог живой. И все приводит в движение. О, слава Тебе! Слава Тебе, Господь! Там рождаются дети, там рождаются семьи, там рождаются отношения. Там, где Бог живой, там все живо, там все живо. И пусть из нашего чрева текут реки воды живой и наполняют землю. И все русла сухие, наполняйтесь, наполняйтесь во имя Иисуса Христа. Аминь. Воздайте Богу славу, друзья. Умножаем эти мечи, которые мы сейчас высвобождали. Умножаем им, даем направление войти во внутреннее жилище. Разрубить все цепи, разорвать оковы, войти и дать свободу тем, которые оказались в плену. Во имя Иисуса меч идет, и он заострен, как молния. Он сверкает, и он поражает врага в голову, не оставляя ему шансов. Пока церковь на земле, церковь Бога живого, то враг теряет всякий шанс на победу. Спасибо тебе, Отец, слава тебе.